Вот они мы. В знакомом местечке. Сейчас будем Геннадия будить. Наверняка спит. Надо найти документы и мамино фото, чтобы памятник заказать Таисии Алексеевне. Царствие небесное. Оба. Прибыли. Так. Ключики сразу берем. Оп. О, Сергуня окошки начал открывать. Молодец. Серый! Храп стоит. Будем будить. А то нам завтра к нотариусу. Он не нашел. Тут будет номер. Геннадий! Сергей Геннадьевич, опять храпака давишь? А? Серёнь, чё ты храпишь? Нельзя. Да уже как бы обед, а ты все спишь. Ну и чё? Как, чё? Давай рассказывай, документ нашел? Нет, Искал? искал. Как не нашел? Не нашел. Фотографии нашел. А свидетельство о смерти мамина? Не знаю, где есть. Как не знаю, давай ищи. Как же мы будем делать документы? Буду искать. Стану... Давай, ищи, Серёнь. Ищи, Геннадьевич. Я смотрю, все остальное у тебя нормально, в порядке, да? Угу. А свидетельство о рождении свое нашел? Нет. Где у тебя тут документ? Да. Не тут. В этом отделе. Давай, Серёнь, давай, найди, покажи мамину фотку, какую ты нашел. Я сейчас отправлю. Насчет памятника. Сейчас покажу. Документы не найдешь, Серёнь. Не оформим дом на тебя, понимаешь? Заберет государство. Заберут и все. И будешь ты без дома. Хорошо, покажу. Ну, забери. Вот еще, ну. Ну-ка. Это молодая она, да? Да. А есть, которые постарше-то? Не, вот эти вот. Вот эти? Да. Ну, отправлю я сейчас ребятам с ритуального. Чего они скажут? Какую лучше? А что, больше никаких, что ли, нет? Нету больше никаких. Как никаких нет? Вот это вот. Нашел я вчера. Да много бумаг, Тань. Это, знаешь, надо... Свидетельство о смерти его давали тебе не очень давно. Ты его не мог никуда далеко засунуть. Это вот давали, когда похороны были. Ага. Она где-то должна быть рядом, с краю. Рядом? Ну, конечно. И твое свидетельство о рождении. Серый, нам завтра в 11 идти. Ты прям сегодня посвяти этому полдня и найди. Обязательно найди. Потому что нас не примут. А, не примут? Не примут и дома на тебя не будут оформлять. Государство заберет, понимаешь? Себе. И выкинут тебя на улицу. Заберут себе и выкинут тебя на улицу. А твой дом оформлен? Конечно. На кого? Ну, а на кого он должен оформлен быть? На тебя? Ну, наверное.
И И на супругу, естественно. Да. Да. А, Давай, Серый, ищи документы. Вот сейчас прям я уезжаю, давай. Куда ты уезжаешь? Ну, поеду по делам дальше. Куда? Проверять меня приехал? Узнать приехал насчет документа и по поводу фотографий. Вот они, фоточки. Все, я заберу. Забирай. Заберу, отправлю. Узнаю. Что там подписчики? Привет передают. Доставай документы, покажи, что там за пачка у тебя. Дождь видал был? Да чё ж не видал? Зеркало. Гром и молния, да. Это вот этот чемодан с документами? Да. Бля. Сколько у тебя документов, Серый? Чё столько кипа? Да. Вот я вчера смотрел и не нашел. Это надо перебирать. Перебирай, Сереж, свидетельство о рождении свое и свидетельство о смерти мамина. Здесь посмотри, может быть мы пропустили. Посмотри хорошо. И все пролистывай, давай смотри. Не найдем, я не знаю, что делать будем. Не найдем, значит не будем оформлять. Оно было, потому что маму похоронили, тебе дали свидетельство. А может она там? Может она еще и там. Ты прям займись этим сегодня весь день. Ага. Не спи, не лежи. А доставай и сиди, смотри. Понял, что надо-то? Угу. Что надо? Свидетельство о рождении. Твое. Ага. Да. И свидетельство о смерти. Все верно. Все Мамина. верно. Да. Так, все, фотки я забрал. Ага. Пойдем, проводишь, чемодан не убирай, будешь искать. Да. Ищи, да и мне звони, как найдешь. Ага. Не найдешь, я не знаю, восстанавливать будем или что, или дом заберут у тебя, я не знаю. Там как дальше будет. Ты что, с веселым? А то с кем же? А он где? Да где? На улице, Серый, ну где он? А как ты открыл? У тебя что, ключ есть? Ну, Покажи. ну ты что, забыл? Ты же мне давал. Не покажешь? Да почему тебе не покажу? Покажу. Что ж ты думал я? Отмычкой, что ли, открывал? Попался я вчера. Вчера ходил? Да. И сегодня иди тоже. Пойду. Тебе сам Бог велел тут купаться, Сереж. Все рядом. Здорово, Серый. Привет, Надь. Сам Бог велел, Сереж. Привет, Надя. Че ты, Серег? Подстригся. Да. Хорошо тебе? Ага. Видишь? Ну, отлично. А ты? Да и я скоро буду стричься тоже. А ты еще не дорос. Что, сломал? Че, от жары потух? Нет. Что такое? Не ставь его туда на жару, Андрей. Он может... Экран. Поплавить. Экран может потухнуть раз и навсегда. В общем, ты понял меня? Да. Сейчас идешь и ищешь документы. И тогда тебе... Обязательно звони. звякну. Не найдешь, я приеду, будем вместе искать. Все перероем. Поможешь надеть? Ну, если не найдешь, время будет, помогу. Давай, помогай. А что, ты без меня не справишься? Справлюсь. Ну, давай, вот, чтобы нашел. Буду каждый... Каждую перебирай, читай, что написано, да. Да. А то тогда отбой надо давать, если не найдешь. Завтра к нотариусу, а мы что будем делать? Ну, ладно. Не всё. найдешь, я пойду зайду ему и скажу, что мы не придем. Чтобы он других принимал. И все. И прощай твой дом. А ты давай. Ритуальный будешь? Да. А почему? Ну, памятники они же делают. Они делают? Ну, а кто же еще? Сейчас напишу Давай. человеку. Давай, Серень, давай, прям сейчас иди и ищи. Ага, 2 бумажки осталось, ерунда совсем. ага, давай. Давай, Геннадьевич. Давай. Привет тебе от друзей. Давай. Давай, пока всем. От подписчиков наших привет тебе, Серый. И им привет большой. Счастья и любви им, все.
А сейчас сколько время, Андрюш? Обед уже. Андрей, сколько время? Время сколько? Время, 62? сейчас скажу, 12. 12? Да. Это тебе что, номер РУТ, да? Да. 466. Это такая серия, да? Совершенно верно. Андрей, глянь, отстает или так надо? Что ты там увидел? Сера все заметит. Щелочка. И вот селочка. Ты, Серень, молодец, И вот наблюдательный. селочка. Наблюдательный, Сереж, наблюдательный. Ты проверял, ты их затягивал? Кого? Болты Ну а как на же? колесах. Ну а как же, Сер? А то не раскрутится и все. И колесо упадет. Не, все хорошо. Типун тебе на язык. Геннадий, Да не открутятся они, не не открутятся. выдумывай. Я могу сейчас возьму руками открутить. Я знаю, ты подковы гнешь. Давай, Санек. Давай, Сереж. Давай документы, Серый. Завтра у нас уже в 11, ты не забывай. Ищи, все там должно быть. Все должно быть на месте. Ладно, я поищу. Ты поехал? Да поехал, фотки держи твои. Ты в карман. Да зачем, они ж помнутся. Кто? Помнутся фотографии. Гля, у него цепленькая. Цепь, серебряная. Ну, давай. Кофта понравилась. Цепочка Сереге понравилась моя. Ищи, наберешь, потом позвонишь. Позвонишь, точнее. Ой. Ну все, Андрейка. Давай пока в сторону дома туда, да. Вроде как обед у нас. Там дальше остальные сейчас подойдут, я думаю. Олег обещал с обеда. Ну и Владимир Иванович сейчас подойдет. В любом случае мимо не пройдет. Всем добра, друзья. Дальше едем. И привет из станицы Преображенской.